Нічого нового, тільки листя осипалось. Да? Закриваємо сезон, гонок там мене пишуть і кажуть, давай, ланос, до речі, зніми. Він трошки його занизив, поміняв передні стійки, хто пам'ятав, він там короче, його носило по всій дорозі. Зараз все чудово, калібру він дерне, але я жду, що субар заїде. І може собачь заїде, той який, який я програв на ньому. Зараз будуть гонки, зараз будемо закривати сезон. Opel Calibra, Ну вона їде непогано. Я з ним тягався, тоді це не виграв. Але зараз не про неї, зараз про Honda Civic На D-16 двигун, ну Власник є. Зараз трошки розкаже. У нас тут новий, новий скажімо так, гончик. как бы на чуть-чуть таком интересном моторе, если сравнивать в общем на целом, на каком они идут. Обычно это 1.4, он на 90 сил, это 1.6 на 115. Он намного редче попадается. Вот получилось урвать такую бочку. Вот. Иде вроде что с куда есть, Не прям, что мега гонка, но очень интересно. Ты говорил, что по порвал один раз. Да, по я дал с места. Была фраза, смотри как надо. Ну причем я не сильно газанув, там 4000 оборотів отпустил, все по такая. Я думав, коробка приїхала. Тут виглянув повозь, думаю, ну нічого страшного. Якби, ну надеюсь, сейчас до цього не дойде, а конечно. Новий гонщик і у нас буде Машка. Принцесска. Зараз буде часі тренуватися, так що вдруг шо, ми учимся. Короче, калібра і Honda Civic, 2 літра проти води, 6 атом интересно, у него объем 1.6 и 115 а у тебя? у тебя может 10, быть момент 6. немножко больше просто Посмотрим. Слушай, я вижу, ты сцепление придерживаешь, да? ну да, я его не максимально отрезал я видела, немного... да. ну так, это знаешь, типа не щадишь, да? заводи, слушай не, нормально, что-то поехало, но смотри нам помешали машины да, а, немножко да, да. непредсказуемо, он мог еще объехать в конце. Вот время получилось. У тебя 0100 я думаю, четко вышло 12,2. А четверть мили, она испорченная. 6. Сейчас, видите. Под конец ты начал тормозить. 18,4. Ну, в любом случае, где-то 17 с чем-то будет, я думаю, может там 17,8, 17,7, что такое. Это так квоты. А 0.100 считай, 5 секунд. Она поехала. Ну, второй заезд, видите, может сам уже. Сейчас я не повыше пошел. Да нет, ты знаешь. Держится, да, в пласте держится, в принципе, но не вперед. Давайте на теле. 0100 даже ровно 12, 12.03, а квотер, к сожалению, 18 ровно. Думаю, что быстрее будет. Ну, примерно, как в прошлый раз, да. То есть, не, ну, сейчас быстрее было, на ну, чуть-чуть, но быстрее. Меня ты дергаешь, но я надеюсь, Субару такие, блядь, <laughs> обжене. Что ты, нагадай, стойки, да, ты заменил, какие? Каяб Ультра СР, плюс запаляли по полтора виточка передней пружины и поставили пружины с заниженням задней. Коротше, машину трошки приспустили. Трошки, ну, устойчивость. Не по повернуться, Ну, холодний асфальт, я думаю, що Присуйте, вы, зараз ве? може бути дуже неочікувано. Я, я після того, як зробив ходовку, не пробував стартувати отак. От. Угу. Не, ну зараз буде в будь-якому програти, точно не стыдно. Начне з того, що <піллях> Так, Культовий автомобіль. Взагалі, в принципі, цієї гонки не должно бути. В принципі, так. Юлька, Юлька на отмашке. Готов. Сейчас. Она учится, поэтому, да, может быть, сейчас. Сейчас в загоне будет бейс. Реванш. Или как там, Витя был раньше на Субару, это есть. Вот а теперь его брат, владелец этой машины, будет ехать на Субаре. против Лануса. Это Ланус Турбо, который в тот раз выиграл у VRX. Вот так вот, ребят. Сейчас посмотрим, как это будет. Вообще, вот шикарно, Санек. 9, квотер 14.08. Ты еще под конец бросил газ, он ну, начал тормозить, надо было не, не тормозить. Сейчас. Может быть, бы 14 вышел. Ну да, видишь, у тебя под конец, я вот на видео покажу, под, я конец поняли. ты бросил, в общем, нормально. Я понял, что я его пока что. О, и... ничего себе, ну, на дорогу держи, капец. Да, держи, Ты, да, ты да. прям зарубил, прям зарубил, зарубил, я прям... Дорогу держи, но асфальт холодный. Ну и плюс ты старте в него жёлтого не да. Сейчас я хочу с тобой заехать. Я точно програю, но хотя бы, давай знаешь, у ну, меня тоже, в принципе, не прогрета. Так, тому включимся. Включусь, я уже буду в калибре. Ну, в целом, Ничего. супер пішов так, что не <схай> сдоженешь. Старт хороший. По ходам. Давай, давай, ну ты не раздулся. Смотри, смотри. О, вижу, он уезжает. молча она поехала как-то похоже на то, как мы ехали с Витей. Потому что тогда старт у Вити не был хорошим, и этот у нас остался, грубо говоря, ну, рядом был. И... Дымите уже, капец. Да? Он тогда дымел, это нормально для него. Это... День нормально стартанул, переключался, все нормально. Я как-то, ну, типа, ну, не поехал. но все было нормально, ни, никаких ни осечек, ничего. Холодно, зацепа нема. Ну, поскольку Субарь отстоял, а я хочу, вдруг я выиграю, хотя по факту не выиграю. Ну, надо встать. И ты хочешь посадить меня к Иванусу, да? Да. А сам, я, а сам я хочу один, да? С пассажиром. А с пассажиром? Мы снимем мой Мы Все, проиграли. понял, давай. Погнали. Интересно, интересно, ты как раз не ездила, да? Только махала. Только <реку> <реку> махала, да. Сейчас, сейчас почувствуешь. <реку> ну, кстати, наверное, все уже, да? А нет, смотри, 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 идет. что-то типа такого, ну ты выиграл. Opel против Opel. В общем, Витя будет ехать, как обычно, с этой пассажиркой. Я пойду с этим Opel. Вы, может быть, кто-то помнит, раньше уже ездил этот Opel. Opel. OPC Astra, по-моему, что Бертон. И, ну, мы уже с ним тягались. Было, решили как-то. Сейчас треба вспомнить. Но он был быстрее. Сейчас посмотрим. кто а что? Да как? Ну, короче. Старта и стартуем. По уперу своему. Мы его замеряли с тобой. Да. И что получалось? Примерно. 7, по-моему, и, и 4. А, ну так где-то где равно будет сейчас. У нас, да, у нас плюс-минус с ним в прошлый раз было. Более-менее. В угу. прошлый раз стабилизацию не отключил. Ага. Не Но сейчас ты рассчитываешь, что все-таки получше а, будет, да? Не, получше она не во-первых, похолодало Сейчас у нас плюс 5, да, примерно но похолодало, понятное дело Для турбины лучше, но для резины это хуже Я за старт говорю, конечно Старт хуже у всех, поэтому Резина так-то, да. она в принципе мощнее Да может добавиться за счет Более холодного воздуха А именно вот зацепа Тем более резина летняя Низкопрофильная, старая угу. Еще Зацепа как бы тут Ну, ничего, сейчас посмотрим Нет, так По факту да. Это же как бы, ну кто кого. Дело в самом смысле Само про... В самом процессе, да да? да? да. Тут сам процесс важен. Согласен. Мы <турочный звук> да. да вообще одинаково да, как-то стартунули, да, с ним? <смех> <смех> да, есть коробка, <laughs> я так понял, передача. 1.6 все понятно, у него как бы э, старт может быть лучше. Ну, видите, третья передача силовая. У меня на векторе, когда было на C20XE мотор, а вот у меня третья была самая мощная. То есть, когда я третью включал, чувствовалось очень хорошо. Первая, вторая не так, а вот третья. Mm -hmm. У него тоже третья самая боевая. Третья ну получается. да, да, похоже на то. первая вообще, я считаю, ее там нету. Не, первая, да. Ну, третья боевая передачи, да? Не, Не. я зарылся. Ну, я рылся время. А меня еще и тя... вытянуло надо этот, на обочину скинуло. Ну, давай еще раз, да? Да, давай. Вот он. Толищек на восходе. Совсем похоже, да? Да, ужин. Так, сейчас еще раз пора заезд. Ну все, второй второй заезд, меняемся полосами, так говорится. О, сейчас паромнее было, да? вот видишь, дальше он идет. Боже понравилось. Вы вот как-то более-менее держались, видел? Вот он взял у тебя корпус в какой-то момент и все, и держал его. Нормально. У меня третья боевая была. Ну, она у всех, потому что она максимально используется, крутящий момент. По передаточному момент. числу она да. самая мощная. Я прям доволен. Она Ты что, было? Ну, у меня там в салоне прям эмоции есть. Я, я прям знал, что надо держать до отсечки, Дивлюсь, Я ну, прям по машине бачу, что он трошки... Ну скажем так, торопив всабить, а она рыется. Ну, когда третью втыкаешь, уже резины идем. Нет, нет, Все резина хотя бы... У кого она есть? Мы, мы все на такие А да, я резины. б зиме хотя бы поставить. было бы хорошо. Ну, я что же не на зиме, так що Ну, в целом, я вот этого доволен. И, ну, как бы она хорошо, ну, зарывается. И моя и Я вот это вот просто Я У меня. еще как бы трошки не Поймал этот момент, когда надо отпустить и нажать. Короче, доволен. Не, ну четко. Классно. Они плюс-минус по силам одинаковые. Все правильно. Пока стояли, вот подошел парень на ЦЦке вот этой беленькой. Я так поймаю, это тоже турбо 1.8, да, скорее всего. А, нет, написано 2 литра. В этом Я понял. Сейчас будем ехать с СТ-шкой Честно говоря, я думаю, что мы У меня есть предположение, что она Все-таки будет быстрее Но интересно будет посмотреть действительно хопец предложил, ну, может быть он сам не знает, как она едет У нас э, Автомат да? Да. DSG, чья там коробка? DSG 250 250, а? 2.0 Turbo, бензин, дизель Бензин, ну Тома страх прогивається, він хоче за це піймати. Так, да. тільки що я за що майстерності, а в тебе в принципі ти тут не, ну, не помив. Те можна передачі самому да? Переключно підкидувати. Коротше, зараз буде бій між опелем, механікою і просто хорошим вагом. Так, цікаво. Так. Ага. Нічого. Це робив с таким комфортом, що капець. Він не тут, он просив, напевно. Велосипедист. привет. У нас тут втроем решили пригрузить всю <laughs> <эту> мощность. <laughs> Бо еда хорошо, прям на автомате, а спуле добре. Тому, якийсь будет нечестный, то все ж бей. Первый заезд у нас не получился, сейчас сделаем еще по-нормальному, чтобы безопасно было. Кстати, они немножко свои возможности, я думаю, переоценили, потому что сюда к ним села сзади пассажирка еще. Их, их тем более сейчас три в салоне. Да, их трое. Поэтому, в принципе, их не выбор, да. Отлично. Блин, вторая передача, ну тут напряженная. Ну, вот сейчас возьмешь Нормально, нормально. Красава, все. Вот так, ребята, брать пассажира лишнего не стоит, да? Видишь, ты потерял вторую передачу, да, включение? и потом мы все-таки ходом она что-то взяла. Пойдет. Все готовы, пассажиры готовы. Пристегнулись. Ага, минут я чувствую управляю мощно. Все. Короче, сегодня день у Белюськи коробки. Так что... Не, ну он Ничего себе, ты... Не понял. Я так понял, ты скидывал, да? Газ, или нет? Или держал? Короче, мы притормозили. Ну, как всегда, техничнее эти, технический сход. У нас тут же сток, ни катализатора, ничего не вырезано, чисто сток, 200 сил. Астраду тут должно быть, я уже не помню, кто же 200 200 сил. Так, оп. Нет, ну тут старт плавный. О, пошел. Ага, вот ты здрасте. А что ты бросил? А машина что ты Да, блин. Ребятам понравилось? Будет высоко пассажир или нет? нет? Не, не высаживают, смотри. Интересно. Смислу не було, він старт не взяв і далі вже по альбому програє. По суті, якщо цей Опель стартанет, то я впевнений, що він візьме. У ну, нього ще і прошивка, тут 200 сил, тут стандартний автомобіль і автомат як не як. Тому якщо Opel вміти перемикати і ловити за це, він точно буде швидшим, бо візуально він прям пішов добре. Как это вы так строим Решили поездить? А, а? Нам, нам было мало этого, там слишком комфортно. Решили добавить. Ну, блин, третий она, бой. Она быстрейшая. Быстрейшая, да. Прям да. хорошо, но есть проблемы с механикой переключения. Ну да. да. Прям жесткий. Да. Автомат и там в режиме спорта. Да, да. да. 250 ну, по-моему есть. Присел я в Е60. Хорошая машина, я когда-то с ней даже на своей байке делали заезды. Я тогда, кстати, проигрывал. Еще ездить не умел на ней. Потом немножко стало лучше ездить. Но сейчас эта машина едет низкие 14 секунд. В общем, как и Субару поехал последний раз, тоже низкие 14 Но единственное, что скорее всего Субару, если все сделать правильно, она поедет чуть-чуть быстрее. Это лично мое предположение. М57 мотор в E60-м кузове они там идут немножко лучше, чем на старых 39-ках насколько я знаю. Больше я, в принципе, ничего не знаю об этих машинах. ну понятно, коробка, там автомат, все это. Цикаво, цикаво. Беха тут крепко, понеслись. Да ёб! старта тут точно есть або об, Прям на старт. Я вам кажу, це, це быстро, це сильно. Так, бенвисты, надо ж поспілкуватися. Так, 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 и Надо еще раз. Надо еще раз? Да. Ну, это же надо там, наверное, стоять. Моя сцепление трохи завоняло, блядь. Я понял тут прям надо рука профессионала на старте. Гонка будет прям. И пошел. Рано, да, наверное. Ну держитесь. Держите, держите. ж берешь его вот в этот момент. Я думаю, возьмешь. Держи, держи, держи. Нормально, нормально, нормально. Давай, давай, давай. Ну, в общем, крыло где-то, да, было. Может, чуть больше. На який був до речі? Третья. На третій на, на кватері, да. ну в смысле. А ну да, передачи. Пятая ступка десь так вона є. Короче BMW взяла ходом. Ну точно не здесь старт. Хотя у него, если ты обратил внимание, на старте он за ну, реакция была хуже чуть-чуть. Он немножко там постоял. Может быть оно и роль, конечно, какую-то. Сейчас ехать и едете в Subaru. Она едет из 14, там, в общем, сильная машина. Дизельная, дизельный мотор. О, и дизелисты. он, кстати, выиграл, да, Да, <связывал> выиграл. да не удивляйся, я знал, что так будет, если честно. У Не, свои не свои именно это едет, она едет быстрее, чем Сабаль. Ну <связывал> да, выиграл. видите, <связывал> а а говорит, покажи, как Нива едет, да? Да, да. да. Ну, едет получше Нива, но не как раньше, конечно. В целом у нас... и Соперник, да? Вообще, класс машин, прям, ну, идеально. Ух ты, сейчас будет... Сейчас будет интер... Сейчас будет... Я бы сейчас суббер... Ну, типа, автоваз, ну, это прям чувствую. <laughs> Хоть бы Юльку не сбить, господи. <laughs> Ой, блин, <свят> сейчас буду гонка. Гонка века, да? <свят> Не, ну мы, конечно, и придумали, ну, с другой стороны, там, mm -hmm. так, готовы, пацаны? Ой-ой-ой-ой-ой, <свят> ты пошел, лобица? Ага. Блин, обидно. Ну, я поворот ключовий, ну, теоретично їх онтовот. Вообще, эти колёса прямо вот даже паразаезд, да. Продолжаем, да? Старты наши сейчас. Лёхак сказал, він просто не не правильно Я тільки що порівняв, як Лана наш Субарем. ну, типу, ти не очідуєш від ніви, ну вона реально помуляє. Ага. А, нет, где вы нагнать. А, нет, не в спине, не в спине. Нет. Вот, это прикол. Не, ну Люха все, отстоял в ней свою Ниву. Все, ну, я, я молчу. Я говорил хлопцу, что она чуть-чуть быстрее, что она но у меня старта тогда не получилось сделать. Сейчас получилось. Да вот. нет, четко получилось. Та, выиграл. Ну вот, я же скажу, как Лана с Субарем такими охренели. Что, э, будем подытоживать сейчас. А, туда да, повернемось на наше місце. Я відео. Ну вірно. Ну у мене зараз получилось добре став. Я держал під корпус нового і отпустив і все. Ну я понял. А у мене 4500 було. А. Ну так. Давай туди під'їдемо. Товарищи, ви ж ну, можливо, хто не знає про цю ніву. Вона у нас турбірована. Ну, восьмий клоп, звісно, повний привод. Все. Лоха сам збирав, наскільки я пам'ятаю. Да. А, да. да. Как и было, но все было. А да, ну пару слов по конфигурации. Сейчас лучше ну, покажем, наверное, визуально хотя бы. А конфигурация здесь. Э -э -э, когда я ее собрал, есть турбина Subaru с Forester Subaru. То есть она как бы с машины гражданской, не спортивной. Но у меня получалось лучший результат, а не 7,6 до 100. Когда -то. То есть железо то же самое, если и осталось, только другая прошивка, она более здесь плюс кресло стоят тяжелые, большие, она как, похуже едет. Но когда-то раньше я пробовал. Для Нивы, конечно, многовато ехать там семь секунд там с не очень до 100, как бы на русском для трансмиссии и так далее. Я по подумал, что надо ее сделать попроще. Вот, как сейчас она едет у меня где-то плюс-минус 1,5 секунд до 100, как бы если ее занять этого достаточно. То есть если ехать где-то обгоны 16. делать, сделать обгоны какие-то там, ну этого хватает. Например, последняя машина, поэтому не думайте, а как бы едет в свое время нормально. Потому что Нива тоже чуть-чуть нестандартная. Ну и вона не для асфальта, не для там колеса, так yeah. yeah, и еще. По У меня блокировки есть. Ну, вот, чисто для этого она классная. А що передний редуктор, э, не редуктор, там мост вот этот алюминиевый, не? Те, yeah, железный? Это железный. Да. Та, ну, та, та, то есть там мал. тюнинг по тюнинг? карданам да, та, тоже. Здесь машина где-то тюнинг пять, наверное, ушел, когда я собирал ее. Ну, как бы немало. ну короче, да, то, то так, да, кинулись за Ниву, схватились. Ну, вона едет прям добре еда. Так! Зараз вийдемо. Тому що така Ніва, така турбіна, такий двигун. В цілому, всім дякую за перегляд. Гонки ми свої відкатали. Я особисто задоволений. Всі ну, результати були деякі неочікувані, деякі і так зрозуміли. Тому в цілому чудово провели час. Всім дякую, хто приїжджав. Хто махав на отмашки. Коротше, всім удачі, мирного неба і вже до зустрічі, напевно, в новому сезоні. Це вже був крайній цьому році. Все, всім пока.